Здравствуйте, уважаемые зрители! Хочу ознакомить вас с самыми интересными новостями Армении и Азербайджану. Армянское издательство опубликовало статью «Азербайджан превратят в инструмент для борьбы против Ирана». Так, сейчас ознакомлюсь, что здесь пишут, выскажу свое мнение. Азербайджан превратят в инструмент для борьбы против Ирана. Силы, которые спонсировали Алиева в деле захвата Карабаха, требуют от Алиева вернуть долги путем обострения отношений с Тегераном. Поэтому Азербайджан вынудит пойти против Ирана. Представляете, в Армении есть такие политологи, которые предполагают, что сейчас такая ситуация, что по-любому будет война между Азербайджаном и Ираном, и они считают, что Ильхам Алиевым кто-то руководит. Об этом заявил иранист Арут Араликян. Вот на фотографии этот мужчина с бородой. По его оценке, Армения, Азербайджан, Украина и подобные страны, не сумев создать государственность, становятся в глобальной игре инструментом в руках крупных игроков, которые рано или поздно договариваются, а малые страны страдают. Нет, он неправильно эту ситуацию отслеживает. Азербайджан это имеет свою государственность. Армения практически, да, не имеет. Украина сейчас тоже под контролем США находится, там уже командуют натовские генералы. А вот Азербайджан самодостаточная, сильная страна. Но он считает, что все-таки Азербайджан под контролем находится и будет воевать по приказу с Ираном. В Армении, к примеру, организовали демократическую революцию. А через некоторое время приехала Пелоси и на фоне полотна, посвященного Аравийской битве, заявила о столкновениях демократических и авторитарных странах. То есть мы, по ее словам, должны быть в демократическом блоке, а против нас будет играть авторитарный Иран. Примерно так подобные страны становятся инструментом в руках США, добавил Араликян. Так. Мирный договор между такими странами, как Армения и Азербайджан, никакой роли, по его оценке, не играет, поскольку реализуется другая программа. Поэтому ситуация в интересах крупных игроков должна оставаться напряженной. Мировой гегемон при ослаблении своего влияния всегда развязывает войну. И смешав эти карты, пытается выйти из игры победителем. Или хотя бы оттянуть время, заключил эксперт. Он считает, да, что сейчас сильные страны, типа, ну вот, допустим, на карте, Азербайджан, Турция, будут подминать под себя малые страны, которые, как сказать, экономически и вооружение малое, у них армия слабая. Это правильно, я считаю. Но, понимаете, он считает, что некоторые страны будут натравливать на другие страны. Допустим, Турцию, Азербайджан натравят на Иран. Чтобы, ну, это, как сказать, чтобы были конфликты военные на территории, допустим, Южного Кавказа, а в выигрыше будут американцы. Понимаете, сейчас затеваются очень такие большие игры на Южном Кавказе, конкретно вот многие страны хотят тянуть, это уже видно, что начинается, да, провокации, начинаются всякие конфликты, вооруженные столкновения. Уже началась, говорю, война между Россией и Украиной. Ясно, что разыгрывают глобалисты руками Путина. Путин инструмент, он просто пешка, он менеджер, который организовал войну с Украиной. А вот сейчас пытается всеми способами стравить эти страны. Все эти вот Тегеран, Азербайджан, Армению, Иран, то есть Турцию, Грузию, не знаю, тоже, может, тянут. И как это вот будет все происходить? Ну, все сильные страны, да, будут поглощать слабые страны, это, я говорю, это 100%. Ну, посмотрим, как будет развиваться ситуация. Но армяне напуганы уже, понимаете, они ждут провокации Азербайджана на границе. Это уже новости Армении тоже статью опубликовала. В Армении понимают, что Азербайджан будет наступать, будет атаковать, будет брать территории армянские. Вдоль границы уже взял огромную часть территории как бы под свой контроль, потому что Азербайджан считает, что это его земли. Демаркации, демилитации никакой, а Пашинян отказывается, мирный договор отказывается подписывать. Азербайджан просто берет и все свои земли под контроль.
Армения понимает, что будет дальше продолжаться такая же ситуация. И вот что они заявили. В ближайшее время провокация Азербайджана на границе продолжится. Об этом заявил депутат от правящей фракции «Гражданский договор» Армен Хачатрян. Провокации продолжаются, ничего удивительного в этом нет. В ближайшее время мы должны быть готовы ко всему этому. По его словам, на ряде участков армянской границы уже завершены инженерные работы. И они активно продолжаются. Армяне уже, да, поняли, что сейчас надо один выход окапываться, делать эти доты, дзоты, оборонительные рубежи, как бы сказать, туда своих этих военных направлять, чтобы они там отстреливались, потому что армяне считают, другого выхода нет. Первоочередные работы, которые необходимо было сделать, во многих местах уже осуществлены, и осталось мало участков, на которых должны они быть завершены. Ранее посол по особым поручениям Эдмонд Марукян заявил о терроре Азербайджана в отношении Армении. По его словам, ежедневные атаки армии Азербайджана на суверенную территорию Армении документируются и они фиксируют, и там еще подключают наблюдательную миссию Евросоюза. В общем, вот такие новости. А Пашинян еще заявил, что они очень много потеряли ранеными, убитыми, считая с ноября 2020 года, когда был подписан мирный договор. Пашинян назвал число погибших, раненых мирных жителей Карабаха из-за обстрелов Азербайджана. Там на фотографии Пашинян с Ильхамом Алиевым. Начиная с 9 ноября 2020 года из-за обстрелов Азербайджана погибли 3 и ранены 16 мирных жителей Карабаха, сообщил армянский премьер Никол Пашинян. Азербайджан называет армян Карабахи нашими гражданами, заявил Пашинян, и в то время стреляет в них, пока занимается сельхозхозяйственными работами. Так, с ноября 2020 года 3 мирных жителей были убиты, 16 ранены и 54 случая покушения на убийство. Является ли это реализацией нарратива Азербайджана о том, что проблема Карабаха решена, вопросительный знак, задается вопросом Пашинян. За последние 10 дней зафиксировано 2 случая стрельбы вооруженных сил Азербайджана по жителям Карабаха, занимающимися сельскохозяйственными работами. Оба инцидента произошли в районе села Храморт. Повреждены тракторы, 1 гражданин получил травмы. В общем, вот такая информация. Всем спасибо, всем пока, до новых встреч.